Доброе утро, девочки, мальчики. Теперь мы решили уже Сережа прическу сделать, чтобы не мешал волос. Прическа. Будем делать камин вместе. Он мне идею другую преподал, очень интересную. Смотрите, он мне сейчас вот делает. Это вот у нас и стенки камина, и сам верхушка столик. Сейчас я буду ему помогать, держать пылесос, чтобы стружка-то не летела. Будет аппаратом своим таким. В общем, у меня он будет такой, знаете, тяжелый, модненький, хорошенький, что его не придется уже потом выбрасывать. Он мне уже не один Новый год будет служить. Сказал, что сегодня мы его сделаем, только потом останется его обклеить. У меня же Сережа чертежник от Бога. Все чертит, все у него там чики-пики, чики-пуки получается. А я буду на подхвате. Подай, принеси, унеси. Дала ему карандаш свой косметический, представляете? Так что мой косметический карандаш пошел в ход. Хорошо рисует, да, Сережа? Мне кажется, сперва вот так тебе, да. Тебе будет неудобно, он длинный такой, так ты обрежешь. Вот именно потом мне неудобно будет. Да? Ну давай, это тебе удобно. На. Такие пойдут? Ну, я же покупал. Опилок столько. Ну, сейчас себе убираться. Вот это вот крышку кто-то от шифоньера какого-то, видно, гарнитур был еще. Вынесли, поставили возле подъезда. Она разъебана. Ну. Я думаю, что хоп, думает, ага, для камина пойдет. Давай. Все, пилить уже ты ничего не будешь, да? Смотрите, сколько опилок на коридоре. Ну ничего, сейчас я быстренько уберу. Наблюдатель сидит. Роня, говорю, наблюдатель сидит. Процесс идет, девочки, мальчики, полным ходом. Чертит что-то, чертит, колдует, высчитывает, чтобы все ровненько было. Я только рядом потрындеть, чтобы ему скучно не было. Все сам. В общем, у меня не будет полностью из картона, у меня будет он прям, знаете, весь деревянный почти.
Так, уже Сережа сделал заднюю часть. Я не имею в виду деньги, там, самостоятельные машины. А то же самое физическое, экономия и так далее. Он так все равно вырезает, как закройщиком, как будто бы работал. Ну, что здесь, если он по чертежам шарит. Вот такая полированная у меня крышечка, но я ее буду тоже обклеивать клейкой белой бумагой. Осталось только теперь камин этот обклеить кирпичиком. Та-дам! Ну, еще надо обклеить. Ну да. А? Да. Когда ты не просишь, ты живешь и видишь Вот так. эти чудеса идут. Не всегда даже понимаешь, Вот Ну, девочки. потом будешь будет смотреть? Ну, когда все готово. Вот он и так красивый уже. Уже нам еще надо уголки вот эти такие красивые белые купить. получить мужа. Завтра поедем после зубного кабинета в магазин, зайдем, посмотрим плиточку, чтобы красивый уже он был. Он тяжелый, девочки. Он у нас как настоящий. То есть уже просто не будет такой, знаете, как постоял Новый год и выбросил. Он уже мне на каждый Новый год будет служить. Маленько наждачкой обработаю. Вот, еще наждачкой обработает. Все это из дерева мне. А внутри вот это, видите, как у меня... Сережа говорит, это будем вот эти вот штучки выбрасывать? Вот эти. Я говорю, нет, это наоборот такая имитация камина. Ой, теперь у меня каминчик. Все, девочки, а теперь смотрите, какой бардак. Это все я заметаю по несколько раз за все это время. Это все опилки, этот весь мусор. Ну, а что делать? Я уже, знаете, сколько лопат. Тут в коридоре у меня вообще страшное дело было. Я уже столько выкинула, собрала. У нас коридор был мастерская. Запах такой сразу дерева был, потому что вот этой штукой резал же все. Вот этой вот своей. Ну, тут вот видно даже пол, это он весь белый. Вот, остатки остались. Конечно, терпение Сережи, ну, зато сделал. Вообще умничка. Я теперь с камином такая радая. Я такая счастливая. Вообще. Вот так вот. Вот так. И вот так. Собаки сидят под столом, боятся даже вылазить, потому что они мешают. Мы немножко их поругали. Вот так вот, девочки. Сейчас я поприбираюсь теперь. И выставлю ролик. И вот мои коробочки я поставила здесь, видите. Это мне такие крема, кстати, для рук. Это я у Кристины покупала в магазине. Такие классные запахи, такие как духи. Руки мазать по 600 с чем-то рублей одна бутылочка. И второй, вот другой немножко. Ну, такой же самый, только запах другой. Как они мне нравятся. Ой, я сюда, видите, как для баночек. А здесь у меня расчесочки стоят. Вот так. Все, девочки. Не знаю, пока может говорить уже или не говорить. Ну, посмотрим.